Здравствуйте, мы продолжаем наш эфир в студии Катерины Некречи. Представлю сразу мою гостью. Это Оксана Мельничук, эксперт по вопросам культурной политики. Здравствуйте, Оксана. Добрый день. Ну, на самом деле, конечно же, заинтересовала ваша статья на ресурсе бизнес о креативной экономике. Вот. И поэтому это... сегодня хотелось бы поговорить об этом, что это такое. да? Потому что все-таки мы видим, что индустриальная экономика, она все-таки показала свою слабость сегодня в Украине, и мы понимаем, что нужно искать какие-то новые пути реализации. Да? Но вот э, креативная экономика основывается на интеллектуальной деятельности, вот, и возможно она, конечно же, в таком случае только при защите, э, если работает защита интеллектуальной собственности. Как мы понимаем, в Украине это все-таки не работает. Да? А вот э, к вам вопрос, почему Украина хорошая платформа для креативной экономики? Ну, начнем. Я всегда люблю со значений слов, угу. да, потому что мы в последнее время много употребляем слов, не понимая и не зная настоящего значения этих слов. Экономика, да, в переводе с переводе из греческого, это порядок в доме. Элементарно, да? Креативная экономика ⁇ это креативный порядок в доме. Ну, угу. так, пошутив, да, скажем. То есть э, Украина как никогда нужна, нуждается в наведении порядка. Как в мозгах, так и в доме, как в, в своем восприятии мира, так и в налаживании хозяйственной деятельности. Разумеется, те проблемы, с которыми столкнулась сейчас Украина, да, это не только проблемы Украины. На самом деле, с этими проблемами сталкивается сейчас весь мир. И мы вошли в 21 век, где любой человек, который пользуется телефоном, интернетом и любыми средствами мобильной связи, понимает, что это перевернуло сознание, это перевернуло наши, нашу возможность коммуникации. И, разумеется, это перевернуло хозяйственную деятельность человека, потому что то, что раньше могло быть решено в течение годов. Пятилеток, десятилетий сейчас решается в считанные месяцы. Естественно, что интеллектуальный потенциал страны выходит на первый план. То есть, как мы сможем организовать нашу деятельность, на какой потенциал креативности, то есть созидательности мы можем выйти, от этого будет зависеть наше будущее. И последние события в Украине, особенно вот Майдан, да, он, он продемонстрировал, насколько мощный этот креативный потенциал. Как говорил один из политиков, в прошлом году мы сами убрали снег, в этом году мы сами убрали тирана, значит, нам теперь предстоит самим навести порядок mm -hmm. в стране. Вот, поэтому э, креативная экономика, она как нельзя лучше подходит именно для Украины, хотя ее законодателем и введением в, широкий, в широкое пользование явились британцы, которые переживали не менее сложные проблемы на, на, в своих э, шахтерских районах, и которым нужно было занимать население, и которым нужно было находить новые возможности организации экономической деятельности в так называемых депрессивных районах Великобритании. Вот. И поэтому, включив в разум, включив вот именно этот интеллектуальный потенциал, потенциал страны, оказывается, все возможно. То есть как это работает? Вот человек, он вообще призван, он хочет, он стремится быть счастливым. Для того, чтобы быть счастливым, ему нужно себя реализовывать. И вот в стремлении к этой реализации Человека проявляется сумасшедший потенциал. Но его можно сравнить, наверное, только с потенциалом мамы, которая только родила ребенка. Да, вот у нее открываются просто такие невероятные чакры. И вот точно так же, если человеку не ставить препятствий, а если ему создавать всевозможные условия для того, чтобы этот потенциал развивался, он открывается все больше и больше. И вот это тот капитал первоначальный, который сейчас очень ценен и важен в каждой стране. То есть очень важно, чтобы люди были открытыми, чтобы они, у них было желание и стремление развиваться. И тогда эта сумасшедшая энергия творения, она может быть направлена на создание новых экономических решений, на создание новых финансовых тоже решений. Да? То есть выход всегда есть. И важно найти э, возможности для того, чтобы все было реализовано. То есть старые индустриальные системы они не, не срабатывают. Не грубая сила сейчас руководит миром. Миром руководят идеи. И вот этими идеями нужно уметь правильно пользоваться с тем, чтобы они служили на развитие. Важно не мешать тогда, да? Вот этим ну, вот людям, понимаете, не мешать будут... это одно, но еще важно создавать создать, вот, условия. создать условия, потому что в чем заключается роль государства на сегодняшний день в 21 веке? Даже есть такой концепт new governance, да, новая сила, новое правительство, новое управление. Новое управление заключается, во-первых, в прозрачности, во-вторых, в доступности и, в третье, в том, что власть быстро меняется. Вы сегодня вы у власти, завтра нет. А вот сожительство в сообществе, контакты и связи, которые в сообществе возникают, и которые направлены на общие цели, вот что очень важно. И поэтому, когда люди работают в системе созидания на общие цели, тогда роль государства — это уже не машина силы и не машина подавления, потому что, ну, зачем же подавлять, да? А это регуляторная система, которая позволяет так отрегулировать суспильный видносом, общественные взаимоотношения, чтобы каждый человек чувствовал себя комфортно, ну как мы знаем, да, наша свобода заканчивается там, где начинается свобода, свобода другого, другого человека. человека, и вот задача государства это очень четко регулировать эти границы свободы, вот что называется новое новое управление государственным. Ну вот яркие представители этой экономической модели, да, это ну, Билл Гейтс, Марк Цукерберг, вот Капитализация, да, по, по фактам, Facebook, по данным Financial Times, превышает 200 миллиардов долларов. Это мальчик-студент, да, который вот создал все это. А Microsoft 379 миллиардов, стоимость компании Apple превысила 700 миллиардов долларов. Вот что нужно изменить в Украине, чтобы, этот чтобы эта креативная экономика заработала и начала приносить такие богатства? Но для того, например, чтобы креативная экономика заработала, как вы заметили в самом начале, да, она же базируется на интеллектуальной деятельности. Значит, вот урегулирование интеллектуальных взаимоотношений, интеллектуальной собственности. Это, стоит, шаг номер один. это шаг номер один. В Украине это пока размытый вопрос. То есть о нем говорят, и у нас есть ряд законов, да, mm -hmm. которые где-то как-то они задекларированы, но вот как они работают – это другой вопрос. Поэтому сегодня, ну я бы рекомендовала нашему правительству в первую очередь обратить внимание на вот этот вот кодекс интеллектуальной собственности, на весь свод законов, которые касаются регулирования этих взаимодействий. И только после четко отстроенного механизма управления вот именно интеллектуальной собственностью, потому что интеллектуальная собственность – это такая же собственность, как и вот частная собственность, да, только она не, ее невозможно измерить. Ее невозможно зафиксировать в документе, но это все наши идеи, которые мы придумываем. Вот представьте себе, что если бы все ученые или те люди, которые даже техники, да, сухие технари, все, что им приходит в голову, если бы они могли это сохранить, охранить и получить за использование своей идеи деньги освободилось бы очень много капитала вот этого живого, да, который бы начал циркулировать и вливать жизнь в экономику страны. Я уже не говорю о том, что для культурной сферы это является креугольным камнем, потому что артисты, которые придумывают идеи, придумывают спектакли, пишут картины, пишут музыку, они же у нас все не защищены, то есть они бы могли получать деньги от того, что они продают свои песни, от того, что фильмы постоянно транслируются в телевизоре, да, о том, что, от того, что эти фильмы циркулируют, э, по стране. Это все тот рынок, который сейчас очень активен, но он не отрегулирован. И это те средства, и тот стартовый капитал, который Украине нужен сейчас как никогда. И для этого не нужны иностранных инвестиций. Mm -hmm. Для этого нужно правильное использование самого главного капитала – это люди, которых у нас много, которые себя проявили как люди креативные, деятельные и достаточно саможертвованные. Саможер, да, потому что то, что делают сейчас волонтеры, да, это показывает о том, что люди готовы даже к такой деятельности. Редактор это важно, Оксана, объясните вот по вашему мнению, кто должен стать инициатором? Наверное же государство, да, принятием определенных законов. Вот эти вот примеры музыка, фильмы, у нас же абсолютно это все пиратским мы пользуемся, да, мы смотрим эти фильмы, мы скачиваем или слушаем эту музыку. В принципе уже отдавая себе в себе отчет, что это ну, вот, ненормально, что вот кто должен эти схемы как-то воплотить в жизнь, да, где вот эти вот сайты по Появится, где я смогу заплатить деньги, какие-то э, нормальные деньги, которые могу себе позволить для того, чтобы посмотреть фильм или послушать музыку? Вы знаете, если говорить в масштабах, э, скажем так, э, устойчивых и принятых таких традиционных представлений о государстве, да, то должна быть некая государственная политика, uh -huh. которая должна быть заявлена четко, что вот мы делаем сейчас акцент на этом, что-то есть приоритетом нашего развития, что мы понимаем, что это очень важно, и поэтому вот сейчас мы запускаем вот такие механизмы создания, создаем такие вот институции, которые будут вот и будет всем вам счастье. Но я сейчас не, не скажу ничего нового и взрывного, но все убедились, что украинское государство как государство, как институция, оно пасет задних. Да? То есть оно не успевает за общество. За общество, да. общество идет у нас впереди. Поэтому в украинской ситуации, конечно же, да, при вот этом столкновении старой советской государственной машины и современного общества технологичного, которое уже давно ушло вперед, особенно молодое его да, поколение, то наверняка эти инициативы должны исходить из общественных организаций. Я бы даже сказала, не столько общественных организаций, сколько профессиональных сред. То есть вот есть такое замечательное нововведение, такая трендовая вещь, как хабы. Да? Вот, наверное, вот такая самоорганизация профессиональных сред — была бы хорошим толчком для того, чтобы вот эта инициатива шла снизу. Mm -hmm. То есть, скажем так, это такое возвращение в, в ту эпоху, накануне нового времени, да, накануне зарождения капитализма, когда в цеха объединялись ремесленники, если вы помните, да, и именно защищая свои интересы, да, они, в общем-то, меняли и законодательство, и приходили к изменению государственного строя да, от феодализма к капитализму. Вот у нас сейчас нам нужно сделать такой рывок от советской феодализма в посткапиталистическое развитие. То есть мы пролетаем mm -hmm. над капитализмом и находимся в постиндустриальном, в посткапиталистическом обществе. вот Поэтому Украина, я считаю, есть очень интересная перспектива. Это очень, скажем так, заманчивая такая перспектива. Есть очень много работы, но это не зависит от тяжелой индустрии неподъемной, это не зависит от внешних инвестиций, это зависит от нашего желания. вот Тут же вопрос еще действительно не только в экономике, вы как раз об этом говорите, что это такая эволюция, которая должна произойти как и в сфере, так и в людях. Вот насчет образовательной сферы, насчет образования. Вот в чем проблема, по вашему мнению, существующей системы? Я вам хочу сказать, что креативную экономику еще иногда называют экономикой знаний. Да? То есть, если мы говорим о интеллектуальной собственности, интеллектуальной деятельности, то, конечно же, в основе всего этого лежит знание. Я бы сказала так: знание и культура. Что человек, который стремится к знаниям, это человек, который взрослен в определенной культурной среде. Да? То есть культурная среда она вынуждает человека стремиться к неким знаниям, к определенным каким-то, да? направляя его устремление. Поэтому образование на сегодняшний день, оно, вот, как и культура, выступает на передовую. Вот всех реформ, которые в Украине мы ожидаем с таким нетерпением. То есть для того, чтобы появились вот эти вот... Люди, да, снова их нужно, с мышления, их нужно, их, формировать, воспитать. Они их нужно не формировать. Их нужно формировать, да. Их нужно направлять сейчас, к счастью, в эру современных коммуникативных технологий, это так просто, есть масса доступ, свободного доступа информации. да, Есть классические формы образования, есть современная форма образования на дистанции. И я знаю, что сейчас немного, немало политиков занимаются тем, что вот хотят реформу образования в Украине свести еще к тому, чтобы наука была соединена с учебным процессом, да, чтобы у нас не были отдельно взятые академии наука, отдельно взятые университеты, да, чтобы вот вот эти научно-исследовательские центры, которые как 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 живая вода, чтобы они были именно в университетах. Тогда студенты уже будучи студенты это же самые наглые люди, которые не знают никаких препятствий у которых нет тормозов. Это же самое лучшее, что может быть в нации, да, это люди, которые стремятся заниматься вперед. Поэтому да. вот, вот этот креативный, интеллектуальный потенциал, вот он в студенчестве и есть. Поэтому очень важно, чтобы для студенчества делались все максимальные условия. Вообще можно было бы в Украине сделать там страна студентов, представляете? Ну, это я сейчас uh -huh. так мечтаю, да, но как, как идея, почему бы нет? Почему бы молодежи не создать такое движение, например? Укра... Вот... Украина, страна студентов. Ну, да, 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 это интересно. То есть... Сделать ставку на студентов, да, на конечно, это вот поколение, которое. Будут... Которое к знаниям, mm -hmm. которое голодное к изменениям, которое ничего не устраивает никогда, которое все хотят менять, у которых нет цепей, mm -hmm. да, которые сковывают, привязанности, да, это люди, которые вперед. Вот это то, что для Украины сейчас живая такая энергия хорошая. Mm -hmm. Оксана, ну вот сейчас же идет реформирование, реформирование системы образования. Вот насколько это то, что нужно, и насколько вот это вот представление о новой системе, в процесс, который начался уже, ну, будет способствовать возникновению этой креативной молодежи? Ну, по крайней мере, знаете, я, честно говоря, я не есть специалистом, экспертом в системе образования, но как парасичный громадянин, который больше, в общем-то, волнует вопросы развития культуры, да, я, конечно, слежу да, за тем, что, что происходит. И ну, с точки зрения культурной политики, с точки зрения потенциала роста, мне кажется, что Министерство образования это пока единственное министерство, которое делает какой-то какой шаг в сторону реформ. Это, по крайней мере, видно, знаете, из таких элементарных вещей зайдите на сайты министерств и, и сравните и увидите разницу мне очень понравился сайт министерства образования я зашла на сайт мне захотелось на нем пожить немножко и я поняла что если у них такой сайт то значит там какие-то изменения происходят Хотя это может быть такое примитивное, немножко такой анализ, да, министерства. Но тем не менее, по сравнению с другими, особенно с моим любимым Министерством культуры, где такой заповедник Советского Союза остается, mm -hmm. бесперспективный, да, то, конечно, Министерство освиты вселяет надежды. Mm -hmm. И может быть, он будет таким пилотом, за которым потянутся все остальные. Ну, а вот кроме сайта, есть ли у вас какая-то еще информация о том, как работают эти изменения, эти реформы? Ну, вы знаете, дело в том, что... Вот реформ... с чего здесь нужно начинать, да? Потому что мы помним, что в конце лета прошлого года был принят закон об, образов... об образовании, да? А вот что... И на... начали обозначать вот это вот, что пошли реформы, да? Что вот это единственное ведомство, где хоть какие-то изменения есть. Но вот что здесь главное? Это экономическая составляющая, или это вот новая система образования, да, значит, преподаватели, которые тоже должны, кстати, мыслить по-другому, да, чтобы учить чему-то, студентов. Вот с чего здесь нужно, по вашему мнению, начинать? Ну, важно то, что, понимаете, реформа это же не сегодня на завтра. Реформа это некий процесс, который длится определенное время, да, и важно то, что те люди, которые пришли в Министерство образования, это люди, которые были уже, то есть они уже думали об этом, да, они не пришли с улицы вот, нам сейчас надо тут что-то пореформировать. Это люди, которые работали, ну, я сейчас говорю, о министре непосредственно, mm -hmm. да, он возглавлял один из ведущих вузов Украины престижных, да, всеми любимую Кеомогианскую академию, которая всегда была впереди планеты всей, да, и которая всегда отличалась какими-то передовыми технологиями и образованиями. Поэтому, в общем-то, сам приход такого человека в министерство это уже своеобразный шаг к реформам самом деле если бы вот такой человек пришел в министерство культуры или не ушел -то. да то может быть и да не было бы такого отката в советский союз как мы сейчас наблюдаем потому что э, без культуры образование оно немножечко однобокое понимаете вот если культурная политика не подтягивается под реформу образования то тогда этим людям захочется уехать из этой страны а очень важно вот тех людей, которые воспользуются плодами реформ образования, очень важно, чтобы люди остались в этой стране, потому что нужна консолидация нации, да, нужно, нужно создать вот этот вот регуляцию вот этих вот общественных взаимоотношений и такое социокультурное пространство, в котором вот эти новые люди, вот результат реформ образования, чтобы они нашли воплощение своих идей, своего потенциала креативного. А тут они, вот они выходят из своего УЗОВ, а там ХОПА и Советский Союз. Uh -huh. Ну и все. И билет, Европа, до свидания называется. Поэтому э -э, я бы сказала, что самое большое достижение в реформе образования – это их министр. Это министр министерства, который туда вышел. Шаг номер один такой. Ну вот включая все то, о чем вы рассказали, да, где где как-то реформы видны, где к сожалению все осталось на, на том же месте, а, включая а, ну вот готовность власти украинской к каким-то шагам определенным и к тому, как себя сегодня чувствует а, этот креативный класс в Украине, да, кто остается, кто уезжает и уезжает на самом деле даже за последний год уехало на самом деле много моих знакомых, к примеру, а, в Европу, а, вот сколько времени нужно Украине с такими темпами, чтобы вот через сколько лет мы увидим вот работу этой креативной экономики? Вы знаете, на самом деле время это зависит от скажем так, сколько нужно времени, чтобы премьер-министр или президент сказал, ребята, я вот понимаю глубоко, да, и вот хочу, чтобы это было так, и я гарантирую, что вот все те наработки, которые были сделаны, да, и то, что мне, все те варианты, которые мне были предложены, я разделяю все это, и я готова это поддерживать вперед. Я пока не вижу такой готовности, потому что все эти документы, которые представлялись нам в виде каких-то стратегий, все, они все больше напоминают декларацию о намерениях, а любые программы деятельности правительства должны основываться на таком, не побоюсь этого слова, аудите страны. Да, нужно сделать очень глубокий анализ того, что в стране произошло, какие ожидания у населения. Это целый комплекс исследований, которые нужно провести с тем, чтобы понять, что нужно делать. Потому что, знаете, то, что политику видно с банковой, mm -hmm. это не всегда отвечает тому, что вот, вот происходит на местах, особенно на уровне совершенно маленьких вот, селищных да, советов. И тут я не вижу пока связки вот этой вот. Да? У нас есть очень жесткая вертикаль власти, но нет горизонтального партнерства да, между разными министерствами, между разными направлениями, разными представителями власти. Люди в селе, им абсолютно безразлично, что происходит в столице. Да? Но у нас вот... Скажем так, в Украине местное самоуправление да, это ключевой вопрос. Вот не зря же там в свое время, когда еще Гройсман занимался вопросами децентрализации, да, то он много говорил о самоуправлении. Вот самоуправление это ключ ко всем реформам в Украине. И пока у нас четко не прозвучало еще, да, что такое самоуправление, что такое политика децентрализации. Так, чтобы вот любого спроси uh -huh. украинца слави, что такое децентрализация, он тебе там. Децентрализация — это широкая доступ к власти там, снизу населения, да, это... Это отказ от вертикальной, да, вертикального управления, а это именно залучения приобщения к, к власти именно вот людей на местах, чтобы человек района, человек города понимал свою причастность к принятию решений, потому что вот это ожидание, что сейчас вот власть нам что-то сделает, это, это вчерашний день. Мы сами творцы своей жизни. От этого должны... же избавиться еще нужно. Вы же послушали даже это... молодых некоторых людей, которые говорят, а что сделал президент? Ничего же не сделал, жить же есть. Да, А ты что, что это... сделал? Да, вот надо да, говорить, да, да, да что да. сделал ты? Потому что понятное дело, что все эти люди, которые сейчас у власти, это более старшее поколение людей. Все не воспитывались в Советском Союзе. Ну как можно вот так вот в одночасье избавиться от того, что вбивалось нам в головы жесткой пропагандой. Да? То есть вот то, что мы сейчас наблюдаем, пропагандой пропагандой со стороны РФ. А вы представьте, что мы поддавались такой пропаганде в течение 70 лет. Да? И это уже настолько в крови, вот этот советский способ мышления, что от него очень трудно избавиться. Вот, поэтому нужна политическая воля. Да? Вот, не хочу больше жить в Советском Союзе. Но мы вроде это уже продемонстрировали, что мы не хотим в Советский Союз. Теперь нужны решительные действия. Решительные действия они, в принципе, я думаю, что одной из составляющих – это привлечение людей грамотных, которые понимают, как это нужно делать. Вот. Я понимаю, что да, была первая волна экспертов, которые побежали в Кабмин. Вторая волна экспертов, которые побежали в Кабмин. Я вот анализируя все это дело, поняла, что знание без умения это действительно, вот есть такая арабская поговорка, знание безумения – это все равно, что пустые соты без меда. У нас очень много теоретиков, но очень мало практиков, и поэтому очень важно учиться. И я считаю, что образование, причем такое краткосрочное образование, да, оно сейчас вот выходит на, на первый план. Надо просто не стесняться признаться, что я этого не умею. Да, я этого не могу, я этого не умею. Надо научиться. Берешь, скрываешь интернет Википедию, азы какие-то изучаешь, а потом уже, если ты хочешь действительно с чем-то серьезным заниматься, тогда уже ищешь, ищешь возможности более углубленного изучения той или иной проблемы. Спасибо вам за то, что вы к нам пришли. С и Вот как вы начали, да, по-простому объяснить, что такое креативная экономика, это вот есть дом, нужно вести порядок. Соответственно, значит, в порядке должен быть каждый из нас, да, а потом уже увидеть, что нужно поменять, и начать, самому начать, начать с самого, что начинать с сделать. Если все так сделают, то очевидно, что порядок будет наведен очень быстро. Да. Спасибо большое. Эксперт по вопросам культурной политики в нашей студии – это Оксана Мельничук. И спасибо нашим телезрителям за то, что вы с нами. Мы это ценим, вы нам нужны. Я надеюсь, так как и мы вам. Оставайтесь с нами.